Привет, мои немногочисленные зрители, и в этот раз я сделаю видео о том, что волновало меня до того, как я с этой проблемой ознакомился. А именно о том, стоит ли смотреть полнометражки по Евангелиону серии Rebuilding of Evangelion. Волновало меня это потому, что я смотрел оригинальный аниме-сериал и понял оттуда, как и многие зрители этого отстоя, почти ничего. Существование чего-то помимо сериала и продолжавшей его полнометражки, казалось, должно было разложить все по полочкам. Так ли это на самом деле, сейчас мы разберем на примере фильма Евангелион 2.22 ты не пройдешь и 3.33 ты не исправишь. Для начала я расскажу, что такое Евангелион, для отбросов, которые не смотрели сей аниме-тайтл. Евангелион — это аниме-манга, которую экранизировали в 1995 году, создав аниме-сериал, получивший признание критиков и всяких ублюдков, проживающих на территории Японии. По сюжету забитый 14-летний вечно ноющий мудак Икари Синдзи приезжает в город Токио 3, где его сразу везут к отцу и заставляют сесть в какого-то огромного утырка, помеченного как Ева-01. Шкет начинает ломаться, ныть и заниматься разговорами о том, что он не хочет драться с здоровенной херней, разрушающей город, о которой я забыл упомянуть в начале. Короче, на Японию напал большой нигер, которого все зовут Ангелом. Откуда этот хер взялся и что он такое, никто не знает. Известно ли, что чувака зовут вроде как Данил, и что он идет на базу, где находится главный герой, робот и белый придурок, болтающийся на кресте в подвале. Потом безвольное говно садится в Еву и с помощью магии и постеронии в сухую сливает бой. Деревня умирает. Но к его счастью происходит какое-то пробуждение, какие-то берсерки и бой выигран. Далее по сюжету появляются еще какие-то персонажи, Евангелионы, ангелы, еще вылезает этот шкет, затем он решает умереть, короче круто. Морган Фриман. Заканчивается все вообще хер пойми чем, но это я объяснить смогу. В общем, последние два эпизода сериала нарисовали такими, а именно непонятными, ни о чёмными, потому что кончились манисы. И авторы наклепали два эпизода из своих наработок. Потом, спустя 2 года, выкатили зачетную полнометражку, которая эти 2 эпизода заменяет и отвечает на вопросы. Теперь я начну объяснять, что из себя представляет Rebuilding of Evangelion. Объяснять я собираюсь, используя второй и третий фильм, потому что первый я не смотрел, да и поговаривают, что это полная калька первых эпизодов сериала. Короче, сейчас пойдут спойлеры и, разумеется, полностью объективные и правильные высказывания полного дегенерата вроде меня, который уже год делает видео непонятно для кого и непонятно зачем. История Евы 2.22 стартует с момента, где этот лемминг со своим батей стоят на могиле матери героя. После чего в фильм немного неканонично врывается Асука. Правде, друга. И я сразу смекаю, что это ремейк, и причем не очень внимательный к оригиналу, что подтверждает появление этой бабы далее по сюжету. Як же ты задолбал. Этот персонаж, если верить Википедии, вообще добавлен для расширения фан-сервиса и изменения фабулы повествования, хотя по факту вместо этого чувака решили слить Аску, что изменением фабулы никак не назвать. В принципе, когда второй фильм из ребилда заканчивается, складывается ощущение, что ты посмотрел немного перекроенную часть сериала 95-го года. Но когда стартует третий фильм, ты понимаешь, что это альтернативная версия событий, происходящих в сериале. Во-первых, в конце финальной схватки второго фильма и конце этой же битвы сериала Синдзи превращается в жидкость LCL. И если в 95-м году Дегрот пробыл мочой около месяца, то в экранизации 2009-го он был в тильте 14 лет. И в прибавку произошел третий удар, который уничтожил штаб Нерф и расколол сам Нерф на 2 части, а именно на батю героя и всех оставшихся. Почему произошел третий удар, я хз, но все винят в произошедшем Синдзи. Сейчас чувак решает все исправить, но, как и сказано в названии фильма, нифига у него не выходит. Вы не можете повторить. В принципе, придурок усугубляет положение еще сильнее, и если бы не предметы фан-сервиса, все бы точно закончилось плачевно. В конце все, как принято, пинают Синдзи и пускают титры, оставляя приятное ощущение от просмотра. Отвечая на вопрос, стоит ли полить ребилд Евангелиона, ответ неоднозначный. Если вы в принципе Еву не смотрели, тогда лучше сначала глянуть сериал, а потом в зависимости от ощущений уже смотреть ребилд. А если сериал уже просмотрен и вам просто вкатывает вселенной Евангелиона, то просмотр чуть ли не обязателен в контексте того, что все фильмы признаны неплохими. Но все-таки для дополнения каноничной истории он не годится, и смотреть или не смотреть решайте сами, мне в принципе все равно.